Льюша, что там ищешь? Смотрите, какая у нас ось. Уже все-таки оранжевое что-то появляется. Лея, что там вынюхиваешь? Как это пойдешь? Льюша, как это пойдешь? Надо понюхать все. Надо все понюхать. Лея, посмотри на меня. Она когда что-то вынюхивает на улице, у него такая сопля висит на носу. Покажи. Покажи соплю.